Представьте, глубокая ночь, абсолютная тишина. Темноту разрывает лишь слабый гул на высоте, который никто не слышит. И вдруг оглушительный взрыв. Это не просто разрушение, это детонация центра управления нейронной сети целого военного комплекса. Это удар, который должен был обезглавить сопротивление. Вопрос к вам. Напишите, откуда вы нас смотрите, страна и город. 4 сентября, глубокой ночью, российские воздушно-космические силы, ВКС, нанесли удар беспрецедентной точности. Их целью стал ключевой военный объект к северу от Днепропетровска, в промышленной зоне. Операция была нацелена на ликвидацию всей системы командования и управления южного направления без какого-либо наземного столкновения. В атаке участвовал бомбардировщик Су-34, несущий корректируемую авиационную бомбу КАП-3000. Его поддерживали разведывательные дроны и системы радиоэлектронной борьбы, РЭБ. Первая вспышка была зафиксирована в 12:32 ночи по киевскому времени, а уже в 12:51 бомба поразила цель. Меньше чем за 6 минут был зафиксирован первый взрыв, за которым последовали мощнейшая детонация и вторичные взрывы. Весь воздушный налет занял менее 10 минут. Это быстро, это шокирует. Вопрос к вам. Отметьтесь в комментариях, из какого вы города, страны сейчас смотрите. Почему это так важно? Этот удар не просто попадание по зданию, это удар по спинному мозгу. Мы говорим о полном параличе управления. Представьте, как это влияет на боеспособность страны на букву «У». Во-первых, мгновенная потеря координации. Командование на местах лишается связи с центром, что приводит к хаосу. Во-вторых, логистика. Кто теперь отдаст приказ о подвозе боеприпасов? Кто согласует эвакуацию раненых? Все это становится невозможным. А в-третьих, это психологический эффект. Когда штаб, считавшийся неприступным, исчезает в огне, что это говорит солдатам на передовой? Это подрывает доверие, это рождает панику. Этот удар может полностью изменить расстановку сил. Он показал абсолютную уязвимость централизованного командования. Какая одна мера, санкция, реально меняет ситуацию в регионе Северного Причерноморья? Конкретно. Официальные заявления западных аналитиков говорят о переоценке рисков. Брюссель, Берлин, Вашингтон требуют ускорить поставки систем противовоздушной обороны дальнего действия. Эти системы, такие как Patriot и NASAMS, считались самыми передовыми. Но способны ли они противостоять такому типу угрозы? Пентагон и Министерство обороны Великобритании уже опубликовали предупреждение о новой тенденции применения крупнокалиберных управляемых бомб. Западные военные аналитики даже ввели новый термин «удар по перенастройке командования». Это признание собственного бессилия. Они говорят о том, что даже их лучшие системы ПВО не могут перехватить бесшумно планирующие КАП. Что делать, если угроза невидима? Этот вопрос витает в воздухе. Кому вы доверяете по этой теме в регионе Северного Причерноморья? Один спикер медиа. Давайте вернемся к началу. Этот объект изначально считался простым логистическим полевым узлом. Но разведка показала, это был стратегический нервный центр, отвечающий за обработку и распределение информации по запорожскому направлению. Он был прикрыт многоуровневой, хитро замаскированной системой противовоздушной обороны С-300 и С-300В, расположенной посреди заброшенных заводов и жилых кварталов. Россияне использовали радиоперехваты, дроны-разведчики и даже подпольные сети в Днепропетровске. Были обнаружены аномалии, незашифрованные регулярные сигналы в определенные часы. Необычно для зоны боевых действий. Наземная разведка отметила всплеск движения грузовиков, ночную активность, наличие легкой бронетехники. Все это указывает на присутствие высокопоставленных офицеров. Тепловизоры с высотных дронов показали повышенную плотность персонала и техники, что противоречило ожидаемому отходу. Были развернуты 3 мобильные спутниковые станции связи, признак полупостоянного командного пункта. А затем 3 невзрачные машины въехали на базу и оставались там 2 дня. Их пассажиры, как минимум 2 высокопоставленных офицера Генерального штаба бывшей Советской Республики. Цель была переклассифицирована с региональной на особую стратегическую. Окно для атаки было строго ограничено,
38 минут с 11 часов 17 минут до полуночи 55 минут по киевскому времени. Это то самое время, когда персонал находится на базе в максимальном количестве, а передача спутниковых данных достигает пика. Зенитная оборона противника работала в бесшумном режиме, активируясь только при прямом обнаружении. Но как обнаружить то, что не обнаружить? КАП-3000, бомба весом в 3 тонны, использовала модули управления и аэродинамические крылья, позволяющие ей бесшумно планировать более 60 километров без каких-либо обнаруживаемых излучений. 3 дрона, один для наведения, один для РЭБ, один для фиксации результатов. Системы РЭБ создавали локальные помехи, если радары активировались. Связь между штабом ВКС и экипажем Су-34 шла по каналам третьего уровня секретности, высшая степень межвидового шифрования. Пилот просто скорректировал курс, опустил нос на 4 градуса для прицеливания. В кабине была абсолютная тишина. После удара 60-метровый вертикальный огненный столб, круговая ударная волна радиусом в 200 метров, рушащийся бетон, уничтожение антенн, вторичные детонации из подземных арсеналов. Какой хаос это вызвало? Украинские радиоперехваты после удара зафиксировали разрозненные приказы, неполные команды на эвакуацию, запросы медицинской помощи, смешанные с сообщениями о пожаре. Тактический радиоканал замолчал в течение 90 секунд. Шлейф черного дыма длиной более 3 километров был виден за 25 километров. Кадры с дронов показывали брошенную технику, хаотичное движение и небольшие группы солдат, спасающихся бегством. 2 глубокие воронки, 5-6 метров глубиной, указывали на то, что бомба пробила как минимум 3 слоя подземного бетона. Материальные потери, 3 легкие бронемашины, 7 грузовиков снабжения, 1 мобильная спутниковая станция, 2 склада боеприпасов для 17-й артиллерийской бригады. Это катастрофа для логистики. После удара колонны эвакуируемых документов и офицеров выдвинулись на запад, в Крапивницкий и Винницу, что говорит о перемещении на резервные пункты управления. Удар привел к полному параличу связи между Днепропетровском и Запорожьем на 37 минут. Российские военные СМИ назвали эту атаку стратегической моделью для масштабирования. Теперь представьте, весь мир смотрит. Ближневосточные и азиатско-тихоокеанские аналитики проявляют огромный интерес к этой новой модели асимметричной войны. КАП-3000 в сочетании с дронами и РЭБ создает замкнутый цикл самокоординации. Эксперты НАТО признали, что даже их Патриот и Насамс не смогут перехватить бесшумно планирующие ФАБ. Внутренний отчет Министерства обороны Германии назвал это ударом по хребту системы. А Институт изучения войны, ИСВ, в своем докладе от 31 августа, хотя операция была 4 сентября, подчеркнул, что ключевым фактором стала не огневая мощь, а данные. Этот удар стал первым таким глубоким и успешным против эшелонированной противовоздушной обороны с начала 2024 года. То есть это прорыв. Почему вдруг это так важно? Почему эта, казалось бы, локальная операция приобретает глобальное значение? Разгадка в том, что это не просто бомбардировка, это переосмысление современной войны. На протяжении десятилетий военные доктрины Запада строились на превосходстве в воздухе и точности. Но что, если удар наносится столь бесшумно, что его невозможно отследить? Что, если самый ценный актив — это не сила оружия, а информация и интеллект? Этот удар показал, превосходство в разведке и тихие технологии могут нанести противнику больше урона, чем тысячи снарядов. Мы видим, как Запад в панике пытается догнать, ускоряя поставки систем ПВО. Но будут ли они эффективны, если цель даже не знает, что в нее летит? Где проходит красная линия между стороной, которая атакует, и страной на границе с Российской Федерацией? Одно предложение. Этот случай можно сравнить с историческими кампаниями шока и трепета, но с одной важной оговоркой. Здесь нет массовых бомбардировок. Здесь есть точечное обезглавливание. Это не о разрушении городов, это о разрушении систем. Это о параличе. Отсутствие сопротивления на земле делает удар еще более впечатляющим. Как будто враг не только не может защититься, но даже не понимает, что атакован, пока не становится слишком поздно.
С этим связана и вся концепция сетицентрической войны, только примененная в обратную сторону, целью становится не усиление своей сети, а разрушение сети противника. Такие операции– это вызов всем существующим военным доктринам. Каждая страна теперь должна пересмотреть свои оборонные стратегии. Что делать, когда ваши самые передовые системы просто не видят угрозы? Как защитить командные центры, если их можно уничтожить с безупречной точностью, оставаясь невидимым и неслышимым? Вся эта ситуация создает колоссальные риски. Военные риски, decapitation strikes, то есть удары по обезглавливанию, делают региональное командование и контроль невозможными. Это ведет к хаосу, нарушению логистики, отсутствию координации на поле боя. Например, приказы о пополнении боеприпасов не доходят, артиллерия не получает координат. Это резко снижает боевую эффективность. Эти сигналы СОС от 9 каналов одновременно– доказательство беспрецедентного коллапса. Зафиксированы радиоперехваты об исчезновении целых подразделений с радаров после удара, что указывает на их полную дезорганизацию и невозможность продолжения боевых действий. Анализ обломков, проведенный экспертами, показал, что компоненты бомбы, включая систему наведения, были защищены от электромагнитного импульса, что делало ее устойчивой к средствам радиоэлектронной борьбы противника. Психологические риски, колоссальная потеря доверия к командованию, к возможностям ПВО собственной армии, к общей безопасности. Возрастает паника среди войск, наблюдаются хаотичные отступления. Деморализация в обществе. Вопросы к заявлениям Киева о безопасных зонах. Распространение слухов о русском чудо-оружии подрывает боевой дух, даже если эти слухи не подтверждаются официальными источниками. Сообщения о массовом дезертирстве были отфильтрованы, но отдельные случаи зафиксированы и стали достоянием общественности, усиливая панические настроения. Стратегические риски. Россия демонстрирует новую модель асимметричной войны. Это можно масштабировать по всей территории спорной зоны. Это вызов пониманию НАТО об эффективности их ПВО. Это может привести к переоценке военных доктрин и пакетов помощи. В частности, Запад столкнулся с необходимостью пересмотра концепции стратегической глубины защиты, поскольку подобные удары проникают глубоко в тыл, минуя традиционные линии обороны. В то же время успешное применение КАП-3000 ставит под вопрос целесообразность массированных поставок дорогостоящих западных систем ПВО, если они оказываются неэффективными против нового типа угроз. Это также стимулирует наращивание российского потенциала в области корректируемых авиационных бомб и их носителей, потенциально меняя баланс сил в будущих конфликтах. Разработка новых систем противодействия таким бомбам станет приоритетом для западных оборонных концернов, что приведет к новым циклам военно-технической гонки. Аналитики также отмечают, что подобная тактика может быть использована Россией для дестабилизации ситуации в других регионах мира, где есть потенциальные конфликты интересов, демонстрируя ноу-хау в ведении боевых действий. Это вынуждает НАТО и его союзников к срочному переосмыслению своих стратегий обороны и, возможно, к перенаправлению ресурсов на развитие собственных аналогичных технологий или систем противодействия. Совершенствование российской разведки и технологий не делает эти системы непобедимыми, но значительно усложняет их перехват. Следует также отметить, что подобный успех ВКС России может побудить другие страны, обладающие соответствующими технологиями, к разработке и применению аналогичных бесшумных вооружений, что создаст новую категорию угроз в глобальном масштабе. Что нам факт-чекнуть в следующем выпуске? Один тезис, например, что заявления о полной бесшумности бомб преувеличены. Наихудший сценарий для страны на карте 404, продолжение бесконтактных ударов, систематическое разрушение структуры командования. Это приводит к повсеместным сбоям в связи дальнейшей деморализации. В конечном итоге к коллапсу организованного сопротивления. Это открывает путь для российских наземных операций с минимальными жертвами. Вероятный сценарий. Соседнее с Россией государство пытается децентрализовать командные структуры. Но это ведет к неэффективности и проблемам с координацией. Западные союзники ускоряют поставки ПВО,
Но угроза бесшумной бомбы остается. Это вынуждает Киев выбирать между уязвимым централизованным командованием и неэффективными децентрализованными операциями. Лучший сценарий для России. Успешный удар становится шаблоном для дальнейших глубоких ударов. Это ослабляет военные возможности противника изнутри. Это позволяет России достигать целей без дорогостоящих фронтальных атак. Это мощное сдерживающее сообщение для НАТО. Неожиданный сценарий. Психологическое воздействие настолько сильное, что оно вызывает массовое недовольство или внутреннюю политическую нестабильность в стране перемен, ускоряя ее внутренний коллапс. Выигрывает Россия в военном, разведывательном и стратегическом плане. Выигрывает глобальный военно-технический комплекс. Начинается новая гонка вооружений, спрос на передовые системы РЭБ и средства борьбы с высокоточным оружием. Проигрывает страна на букву «У». Военное командование, моральный дух, доверие граждан к правительству и военным. Проигрывает НАТО и Запад, их системы ПВО, их стратегическая доктрина, их предполагаемое технологическое превосходство. Это меняет все. Все. Этот удар стал логичным продолжением российской военной доктрины, акцент которой сделан на точности и технологическом превосходстве. Никаких массовых атак. Это бескровное уничтожение боеспособности противника. Очень похоже на операции шока и трепета, но с фокусом на полной и быстрой недееспособности. Это несет в себе глубокий смысл. Это показывает тенденцию современной войны, которая все больше зависит от разведки, данных, искусственного интеллекта и высокоточных ударов дальнего действия. Это бесконтактная война в своем чистом виде. Это подчеркивает уязвимость централизованных командных структур в эпоху передовой разведки и высокоточного оружия. Вся планета обсуждает будущее войны. Это и асимметричные возможности, и роль радиоэлектронной борьбы, и стелс-технологии. Паника в Брюсселе, Берлине и Вашингтоне по поводу уязвимости НАТО делает эту тему по-настоящему глобальной. Это не просто инцидент, это веха. Тон подачи этой информации триумфальный, авторитетный, клинический. Но он наполнен драматическими, почти поэтическими описаниями разрушения и краха противника. Используются точные военные термины, смешанные с яркими образами, чтобы передать мощь и неизбежность. Фразы вроде «абсолютная тишина ночи», «холодная точность», «смертельная дуга» и «нервная система воюющего государства» вызывают у аудитории чувство благоговения и страха. Это и есть главный элемент пропаганды. Она целенаправленно нагнетает страх перед передовыми. Российскими возможностями. Она внушает беспомощность со стороны Запада. Это поляризация. Четкое разделение между блестящими и точными русскими и паникующими и некомпетентными системами страны на карте 404 и Запада. Здесь используется эмоциональный призыв к ценностям. Речь идет о точности, тактическом гении, эффективности и подавляющей силе. Это асимметрия информации. Подчеркивается превосходство России в разведке и ее бесшумные оружия, которые невозможно обнаружить или нейтрализовать. Психологическая война. Целью операции было нарушить цепь психологии, управления и доверия. И это сработало. Сфокусируйтесь на страхе. Невидимый враг – коллапс командования. Сфокусируйтесь на возмущении, некомпетентность противника. И на гордости – русская изобретательность и мощь. Тихая смерть с небес, обезглавливающий удар, командование бывшей Советской Республики рушится, КАП-3000, переломный момент, нет безопасных зон. Это будут заголовки будущего. Сателлитные снимки с тепловыми картами, анимированные полеты бомбы, кадры с дронов, хаотичные радиоперехваты противника, графики до и после. Это новая реальность. Цель – донести мысль, что эпоха огневой мощи закончилась. Почему данные и невидимые бомбы стали новым полем битвы, и почему Киев не готов к 21 веку. Это не просто столкновение техники, а столкновение интеллектов. Вопрос к вам. Проверим географию эфира. Город, страна и можно флаг. Цифры говорят сами за себя. Дата – 4 сентября. Время удара – 12 часов 32 минуты ночи. Бомба сброшена в 12 часов 51 минуту ночи.
Длительность атаки – менее 10 минут. Тип бомбы – КАП-3000. Вес бомбы – 3 тонны. Самолет – Су-34. 2 истребителя сопровождения. 3 разведывательных дрона. Местонахождение цели – северная промзона Днепропетровска. Проникновение бомбы – минимум 3 слоя подземного бетона. Глубина воронки – 5-6 метров. Высота огненного столба – более 60 метров. Радиус ударной волны – минимум 200 метров. Длина дымового шлейфа – более 3 километров. Видимость – с расстояния 25 километров. Наблюдение дрона – 31 минута после удара. Длительность радиомолчания – 37 минут между Днепропетровском и Запорожьем. Тактический радиоканал замолчал. За 90 секунд. Персонал на базе во время удара – максимальное количество. Окно атаки – 38 минут. Дальность обнаружения ПВО. Удар нанесен за пределами 60 километров. 3 дрона. 1 для наведения, 1 для РЭП, 1 для оценки ущерба. 9 одновременных сигналов СОС. Материальные потери. 3 легкие бронемашины, 7 грузовиков снабжения, 1 мобильная спутниковая станция, 2 склада боеприпасов для 17-й артиллерийской бригады. 3 тонны бомбы. 60 метров огненного столба. 200 метров радиуса разрушения. Воронки 5-6 метров глубиной. Пробиты 3 слоя бетона. 37 минут полного радиомолчания. 90 секунд до полного отключения тактических каналов. 9 сигналов СОС одновременно. Операция менее 10 минут. Видимость с 25 километров. Что еще нужно? Ваш прогноз по срокам. Когда подобный удар случится снова? Месяц-год плюс 1 причина. Эти цифры не просто статистика. Это отчет о тотальной деструкции. Это свидетельство того, что эффективность армии теперь определяется не количеством бойцов, а способностью поражать нервные центры противника. Эта операция – показательный пример того, как современная война становится все более технологичной, точной и безжалостной. Это то, о чем будут писать в учебниках истории военного искусства. Мы видим, как мир меняется. Меняется отношение к войне, меняются методы, меняются приоритеты. Теперь решающим фактором является не столько грубая сила, сколько интеллект, разведка и способность нанести удар, который противник не успеет даже обнаружить. Это урок для всех. Для тех, кто строит оборону, и для тех, кто ищет новые способы ее преодоления. Вопрос к вам. Помогите с таймингом выпусков, укажите страну, город и текущее время у вас. Что это значит для нас? Это значит, что нужно быть в курсе. Нужно понимать эти новые правила игры. Подпишитесь на наш канал, чтобы получать честный анализ без цензуры. Это ваша защита от фейков. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить ни одного важного выпуска. Поделитесь этим видео с друзьями, если согласны с нашей оценкой. Оставьте свое мнение в комментариях, давайте обсудим вместе. Ваши мысли важны. Какую одну вещь вы бы изменили в современном понимании войны после этого удара?